Всем привет, дорогие друзья, с вами Кирилл Саакаст и Петруха, и добро пожаловать на канал CryptoGamers. Сегодня расскажем про новый интересный проект, который недавно попал в поле нашего зрения, но мы в этот проект еще не успели взлететь. Но у нас сегодня в гостях гость, это Александр, и он расскажет вообще по проекту, что, как, зачем, как можно войти, сколько можно заработать, то есть самое интересное, что нам, естественно, всем очень хочется узнать. Петруха, Александр, здорово. Всем Здорово. привет. Всем привет. Ну что, Так, я, Петруха, наверное, да, давай. представлю. Это Александр, он админ канала по Binance Smart Chain русскоязычного комьюнити инвесторов, дигенов, да, можно так называть. Всем привет. Кому надо, оставим ссылку в комментариях. Залетайте, там мастера Binance Smart Chain, фармилок, дефи и всего прочего. Можно там им задавать вопросы. Сегодня у нас Ну, такой будет фаза и гейминга, да, так как канал у нас посвящен геймингу, и Саня нам расскажет про интересную игру. да, еще Про раз. титул. Да, всем привет. Вот, ну ты прям преувеличил, конечно. Чуть-чуть. Так, давай чуть-чуть о проекте. Мобокс и игре где-то примерно 4 месяца. Вот исполнилось. То есть она не совсем прям новая, но уже, да. У нас в крипте 4 месяца это целый срок. Обычно бывает так. Вот. Э, Игра, я даже прям с чего начать. Да Давай, просто иди бой один покажи, и Да, по ходу покажи. дела. Мгм. да, давай покажу бой, да, а потом покажу вообще, как на этом можно заработать. Короче, первый проект это Token Master, то есть в Mobox как бы входит несколько проектов, один из них это вот Token Master, в котором, имея определенных, ну, кому будет удобнее, аксиков, здесь не аксики, здесь момо, ими можно участвовать в различных активностях. Здесь 3 вида активностей. Каждый сезон происходит. Первая активность это кто больше соберет золото. Покажу сейчас, что это значит и как это. Второе это как бы активность, это участие в рандомной лотерее. Вот такое вот колесо есть, рулетка. Вот в ней можно участвовать и ну, понятно, что рандомно, но тоже шансы есть. Похоже Ну на да, казино кто- какое-то. На казино Да, похоже. да. Есть шансы выиграть что-то. Вот тут 2000 токенов и так далее. Ну, это, конечно, за топовые Так, а места. токен И сразу скажи, сколько, да, стоит, чтобы понимать примерно, чтобы диапазоны. токен стоит сейчас. Одну секунду. Просто там Токен стоит. цифры большие показаны именно по токенам, что... Да, $1,5. О, токен стоит $1.54, ну вот прямо сейчас. Так, и третий режим. Это режим пландер, грабежа. Здесь, соответственно, это вот режим как раз ПВП. Я сейчас в топ-300, как видите, не вхожу, но я сейчас покажу, из-за чего вообще все это происходит и как лучше, ну, опять же, если кто будет, как залетать, какие-то пары советов вообще, как попадать в этот топ. Давай Вот, бой покажи, чтобы люди вообще прям да, понимали, да. а то И вот скажут, как раз- какое-то казино рекламируем тут. Как раз вот этот последний режим, да, пландер, это вот бой. Соответственно, я покажу сейчас, выглядит это все вот так, ищем соперника. Вот появляется соперник, у него тоже 3 мобокса, мома точнее, да, и нажимаем Леги? конфирм. Это, да, у него все леги, ну, не леги, эпики, здесь еще и легендарки есть, но это очень сложно их обычно достать, добыть. Вот, это вот наш режим полностью рандомный. Все зависит от скиллов, которые есть у вас, и от скиллов, которые есть у соперника. Это вот мои скиллы, это скиллы соперника. Они тоже делятся по грейду. Фиолетовый, белый, синий, зеленый, ну и вот желтый. Желтый единственные скиллы, которые можно прокачивать. То есть увеличивать. Вот видите, у меня там третий уровень, второй, третий, второй, их можно прокачивать. Все остальные могут быть только первого уровня. Соответственно, бой можно чуть-чуть ускорить. все сейчас автобой, и ты никак не влияешь на него. Да, все зависит от того, какие у вас момо и от того, какие у вас скиллы. Мгм. И все. Все остальное происходит в рандоме в полном. То есть никак на бой уже потом повлиять невозможно. То есть мы просто смотрим или можем вообще бой Сразу к пропустить. результату, да. Это да, с последней вкладочкой мы как раз увидим. Мгм. Так, Ну, а тут интересно можно посмотреть. Да, так посмотрим. А тут можно, получается, какие-то Один сетапы бой мы щас- придумывать или нет? Или как бы... Да, тут на самом деле очень сильно все зависит от скиллов. Вот, и от их,
как это сказать, взаимодействие друг с другом, потому что скиллы прям как некоторые офигенно синергируют. И это очень прям решает. Тут могут быть у тебя довольно слабые персонажи. Вот, допустим, у меня сейчас здесь стоит один фиолетовый, ну и два как золотых. А я выиграл сейчас у 3 эпических. Да. И здесь это вот скиллы очень сильно решают. Но скиллы довольно сложно открывать. Вот там они рандомно открываются тоже. Открываются за квесты. Здесь есть квесты, да. Вот они у меня сегодня почти все выпали, ну, кроме одного. За это дают такие, типа, сейчас покажу, книжечки. Или ты можешь эти скиллы апгрейдить, открывать или менять. Соответственно. Вот, допустим, у этого у меня все золотые открыты. Вот у этого не тут все. посмотри, подожди, да? вот секунду, оставь. Тут получается, вот у нее есть разные показатели, да? Жизни, атака, скорость там. Смотри. Это как бы основные... это скорость. Да, это основные показатели, которые используются в игре. А верхние показатели, это типа золото, какая-то кирка, это... Да, это сейчас это добыча. Да. Это тут подробнее сейчас расскажу. Они, вот эти два показателя не влияют вообще никак на бой. На бой влияет вот это и 4 скилла твоих. Может быть, где-нибудь рольнешь какой-нибудь скилл, посмотрим, как это выглядит. Ну, здесь это очень роли... Да, здесь не надо. Здесь уже все хорошо, да, здесь только качать образ. Ну, допустим, вот здесь мы можем сменить какой-то скилл, допустим, вот синенький. Вот мы можем сейчас... Ну, смотри, вот у меня сейчас книжечек одна из 2. То есть я, по идее, не могу его сменить. Но можно воспользоваться токеном самим. Ну, понятное дело. Да, ну как обычно, все с донатами же, да. Вот, и мы можем его попробовать сменить. Вот, давай сейчас попробуем. У меня, по-моему, есть да, один. Да, еще, кстати, отдельно. Здесь отдельно идет баланс, да, мобокса. Он отличаться может от основного. Я еще это покажу. Здесь чистый игровой баланс. Он на, так скажем, централизованном кошельке самого проекта находится. То есть все, что вот будет потом, я вам покажу, это все вот именно на ваших кошельках. Здесь децентрализованно показано все. То есть это вот именно как-то... Ну ладно, вдаваться в подробности смысла особо нет. Да. Вот, давай попробуем сменить. А выводить отсюда как-то на свой кошелек можно? Да, конечно. И все автоматически, все быстро делается. Вот, давай сменим. Вот образно это токен. Применим. И вот он стал синим, но стал зеленым, то есть ухудшился. И это рандомно все происходит. Ну, как на то есть можно, получается, нагриндить, да, где-то что-то там на рандоме супер крутого героя. Вообще можно, да. Они они продаются, да? Там уже маркетплейсы есть? Или... Я все покажу, да, сейчас чуть попозже, да, все есть. И смотри, здесь вот как бы показана вероятность выпадения того или иного скилла, как вот комоновского, ну, белого. 30% зеленого, тут тоже 30, синего 15, фиолетового 15 и эпического, ну, золотого 10% шанс, что вот с такого рандома тебе это дело выпадет. Вот. Это интересная механика, но это, конечно, рандомная, но как бы многие любят именно такие темы. Есть применение токену, по крайней мере. Да, токен как бы сжигается очень быстро здесь. Да, вполне. То есть топы здесь тратят просто бешеные деньги, бешеные токены, как бы лишь бы попасть в топ. Тем более, смотри, здесь как бы есть количество попыток, ну, образная стамина, сколько ты можешь провести в день этих боев. Каждый час стамина обновляется на единичку. Вот, но, опять же, все как за донат, пожалуйста, 20 попыток в день ты можешь еще сверху себе добавлять. Видишь, сейчас стоит, допустим, одна попытка 1,94. А вот этот токен в игре, он фармится вообще? Потому что мы вроде посмотрели, там такое золото таки нафармилось. Да, сейчас все покажу. Все фармится. Вот, но еще в чем фишка. Это вот стоит 1,94, одну попытку взять. С каждым разом увеличивается в 1,5. Вот следующий, если я сейчас возьму за 1,94, следующий уже будет стоить примерно там около 3 мобоксов и так далее. Представляешь, какие деньги тратят топы? А чтобы попадать в топы, тут нужно по-любому все попытки брать. Ну, это все окупается тут тут как бы видно, если токен 1500, вот точнее $1,5 стоит, а здесь 50 тысяч, это как бы весомо. Сколько сезон длится примерно по времени? Сезон длится прям ровно 7 дней. То есть каждый четверг в 11 утра по Москве стартует, и в 11 утра заканчивается следующей неделе, в четверг. Супер. То есть каждую неделю.
Да, примерно. Ну и по большей части одна из тактик это оставлять побольше попыток как бы на последние дни. Сейчас я поясню тоже из-за чего. Покажу сейчас просто еще один режим, который не попадает в топ. Это вот мобоксер. Да, это тупо ты как бы здесь можешь сделать себе, создать моба своей мечты с полностью прокачанными 11 левелами, подобрать скиллы, какие тебе кажутся оптимальные, найти синергию с ними и попробовать за мобоксы по PvP-шиться с такими же топами. Это на самом деле тоже здорово здесь, просто потому что ты можешь понять, какие скиллы лучше с чем работают. Ну да, понятно, это стоит каких-то денег, но многие этим тоже пользуются, чтобы на будущее какую-то, наверное, идеальную команду собирать, идеальный баланс скиллов. То есть это тоже такая интересная фишка. Но она никак ее в лидерборде нет, это чисто вот такое. Но мне кажется, скиллы, может, идеальную комбинацию, наверное, если топы там по-любому как-то выкладывают, да, чем они играют. То Да, есть ну люди стремятся, наверное, именно как вот в аксях. Да, То есть там люди смотрят. конечно, понимают. 100%. Мгм. Да, еще здесь покажу, здесь видишь вкладочек довольно много. Здесь есть Момо ТВ, ты можешь посмотреть, какие-то топы сражаются друг с другом. Именно здесь показаны какие-то вот там 20 место, 14 место, первое вообще вот место, вот чувак. У него все скиллы 11, если вот видите, там, хотя плохо, наверное, видно, но они вот есть. Мы можем посмотреть бой, какие скиллы они, и то есть примерно ты можешь еще и оценивать. То есть это вот как бы такой стрим в самой игре, да, ну, как бы такой. Пошли колесо крутить. Вот, да, колесо сейчас тоже покажу. Да. Еще здесь вот еще одна фишка, не совсем появился нам недавно, это приключения. Здесь участвуют ваши фиолетовые момо, вы их совершенно не теряете, вы рандомно отправляете на одну из дорог в приключениях, и какая-то одна из дорог через сутки окажется выигрышной, а две остальные, ну, они проигрывают, но в любом случае вы просто на халяву каждый день получаете мобоксы, просто отправляя своих фиолетовых по этой дорожке. Ничего не теряя вообще. Ну, единственное, только фиолетовых, да, не так просто получить. Да, это уже второй момент, да. Это уже мы сейчас больше будем рассказывать про где будем. Да, интересно будет пройти, точнее понять, да, заработок ежедневный и минимальный вход какой-то уже. Да. Вот, да. А Монополи здесь тоже, вот я говорю, она есть одна из где... Лидерборд. Да, лидерборд входит, в лидерборд, где можно заработать мобоксы. Вот здесь нужно ставки делать от 10к золотых. Как золото фармится вот здесь. Чем больше у вас момо, прокачанных момо там и так далее, тем больше вы фармите этого золота. Соответственно, вы, во-первых, участвуете вот в этом режиме, в голд-ранке. Вот у меня сейчас 115 место. Вот пока. И, соответственно, фармить. И на это же золото вы можете играть в монополе. Но ставка минимально 10к. И здесь нужно попадать обязательно, чтобы участвовать в лидерборде, нужно попадать либо в четверку, либо в двойку. Угу. Вот ставки лучше сделать. Ну, можно и остальное, конечно, ставки делать, но вот это только они попадают в рейтинг. Если как рулетка сыграет, да, соответственно. Вот, как только рулетка играет, вы попадаете в особый режим, тут еще отдельный режим. И там я могу попробовать вам показать. Да, крути. Давай, мы сейчас сделаем примерно. Все любят крутить рулетку. Давай, посмотрим. Ну, мы ждем, чтобы была двоечка хотя бы. Чуть-чуть мимо. То есть тут, короче, решает именно в этой игре просто твое количество золота, по сути. То есть, типа, ты берешь числом не удачей, а просто числом удача, попыток. конечно, тоже решает. Конечно, да. Попытки тоже решают, но и удача тоже. Потому что ты можешь и 600 попыток в день там прокрутить и толком. Угу. А золото больше никуда не используется, да? Вот, только в рулетку. Вот этот, только в рулетку. И еще режим, я говорю, золото, то, что вот в лидерборде было. То есть еще его надо как бы иметь на счету, чтобы в тот лидерборд попадать. Да. Чем больше ты имеешь в виду... Если ты в рулетке слил, то ты оттуда вылетишь, да? Конечно. Да. То есть чем больше золота в четверг в 11 утра на следующей неделе, тем, короче, ты... Угу. Так, ну хорошо, если ты останешься на том же месте, на котором ты сейчас, тебе сколько там насыпят? Ну, я сейчас уже не помню. Мы сейчас смотрели. 200 с лишним мобоксов, да. Мы умножаем их. На 1,5, да? На 1,5, да. Около 400, там 350. Да. А вот ты смотри, ты по десятке крутишь, да? Именно. То есть тут главное, чтобы ты попал. То есть или от суммы зависит, которую ты вкладывал. Если, допустим, ты будешь вкладывать не 10 тысяч, а там 100 тысяч.
Неважно. Тут смотри, вот сейчас, если мы все-таки попадем в двоечку, четверочку, тут откроется отдельный режим. И вот уже там уже решает, как ты этот режим отыграешь. Вот если ты его отыгрываешь, и уже там вот эти очки считаться будут, которые будут попадать в лидерборд. То есть, ну это как проверенная, да, стратегия, ты просто по десятке кидаешь, чтобы именно выбить вот эти шансы. Да, ну потому что она минималка. Если была бы образом бакс один там, как минималка, то я бы кидал по одному этому золоту, а минималка 10к, поэтому от 10к играем. То есть здесь не важно, сколько я выиграю золота, для меня важно попасть вот в этот режим и там набить очков. Вот что самое главное. То есть здесь вообще... Мы когда-то давно, когда эту игру пробовали, вот крутили это колесо и удивлялись, почему мы не попадаем там в этот лидерборд, у нас ничего там не меняется. Да, то есть здесь именно попадать тут нужно 2-4. Тут такой стратегией не пользуются, допустим, вот смотри, ты сезон просто скипаешь, да, там сезон 2, если он 7 дней длится, а потом на третий сезон врываешься, у тебя как бы и золото куча накопилось. Все обнуляется. Обнуляется? Вообще стратегия провалилась. Даже скиллы обнуляются, вообще все обнуляется. Полностью все уходит в ноль и все заново. То есть каждый четверг все заново. То есть типа чуваки, которые в топ врываются, то я думал, просто как бы они врываются в топе, они там сидят постоянно за счет того, что... Нет. Они ворвались, заутали свои 50 тысяч мобокс токенов, и на следующий сезон на эти 50 тысяч мобокс токенов они крутят дальше. Не, ну да, шансы понятно, что больше. Ладно, давай, наверное, понятно, тут, короче, рулетка, можно крутить. Ну да, что-то рулетка, короче, да. Так, ну понятно, несколько режимов, несколько шансов, да, где-то что-то дозаработать. Да, все правильно. То есть, в принципе, ну, основное... Ну, это такие, да. Ну, это, вот это, допустим, лидерборд первый, там, да, там уже зависит вот вливание, тут, конечно, большие входы, и по-любому тут новичку никто не влетит, это понятное дело, да, даже близко в топ. Рулетка то же самое, там, я так понимаю, чем больше мобоксов, тем больше золота, и тоже там новичку не влететь. А вот, допустим, вот мы захотим с Петрухой влететь, что нам там, какой нужен минимальный вход, да, чтобы мы могли что-то зарабатывать уже. То есть, да, нам идти и где покупать, давай. Да, сразу. Сейчас, смотри, еще один просто нюанс. Здесь такое понятие есть, что еще атакуют вас. Как только вас кто-то атакует, то вы еще золото и теряете. То есть здесь еще и обратная фишка. То есть не всегда золото зарабатывается за бой. То есть если проигрываете, золото отнимается. Грабят караван. Да. То есть на это тоже как бы... А нападать можно бесконечно на людей? Нет, здесь полный рандом, то есть примерно ты попадаешь под свой уровень всегда, может быть чуть выше или чуть ниже, то есть как-то вот так все происходит. Вот, и также и в твою сторону. Тебя могут ограбить постоянно, уменьшить твое количество золота. Соответственно, пландер, он влияет на оба режима, то есть он влияет и на сам режим, то есть на лидерборд пландера, и на золото, то есть просто могут тебя прям сильно, если будет тебе не вести, тебя будут просто грабить, и ты вылетишь из топа. И все. Ну что, давай посмотрим, да, сколько минимальный вход, чтобы понимать, и какие тут хотя бы заработки, да, минимальные в день, может быть. Потому что вот в аксях там каждый раз меняется, да, а тут надо, чтобы понимать. Смотри, здесь, вот давай сразу перейдем в фарм. Вот это вот понятие есть хэш-пауэр. То есть все твои мобоксы складываются и определяют твой хэш-пауэр. А он уже определяет, сколько ты фармишь в день. Каждый 100 хэш фармит 2 мобокса в день. Вот у меня сейчас 10 тысяч хэш. Ого, 27 токенов, да, ты получаешь? 28 ты почти фармишь в день. Нет, я фармлю больше, я почти 200 фармлю. То есть, если посчитать, давай образом... это 27 в час ты фармишь? Нет, 27, это просто у меня сейчас здесь только нафармено, я просто не нажимаю клайм. Это просто за какой-то период времени. Ты смотри, у него 10 тысяч хэша. То есть, если поделить на 100, это получается 100 умножить на 2,05. 200. Короче, 200. 200 мобокс в день примерно. 205. Так, а если 1,5, это, конечно, уже выглядит неплохо. Да, ну тут ты еще видел, сколько у него? Да, я вижу, сколько тут. Я просто не знаю, сколько они стоят, поэтому как бы... Да, сейчас будет, да, что-то поподробнее. Еще фармишь, помимо этого, бана, апи свапы, знаете, да, проект в любом случае слышали. Это тоже сверху фармится дополнительно, так скажем. Так, это пассивный, да, получается, фарм, ты просто как бы влил актив, и они там сидят, фармят. То есть, это как бы многим нравится такая тема, поэтому это плюс явный. То есть ты просто владеешь момо,
и они автоматически фармят тебе вот эту всю штуку. То есть не надо вообще ничего делать, заходить, пересходить, то есть просто автоматически, да, пассивно. А их power, получается, зависит от их редкости. Там 2600 у тебя самый Да, топ. вот, да, вот видишь, что это стоит. Да, еще фишечка в чем, смотри. Сейчас покажу просто вот общее. Есть Момо, это вот, короче, вот и самым низ еще пойдем, это вот есть легендарки, которых всего может быть 5 в тех или иных в игре, то есть очень мало. Вот это на эпических 50 может быть в игре, но их тут довольно много. А потом идут семейства животных, так скажем. Вот это идет фиолетовый, синий, зеленый и белый. И смотри, если ты владеешь всем семейством, тебе дают дополнительно 100 хэша. Просто на халяву. Вот у меня... Такой смысл собирать команды, можно сказать. Да, то есть смысл коллекции какие-то, да, собирать, и тогда тебе будут... У меня вот 1200 просто от того, что я имею 12 семей. Да. И еще, чем больше фиолетовых ты вот этих семей имеешь, еще идет сверху бонус. Вот у эпических, допустим, вот у меня как раз 3 эпических, 5% бонуса к хэшу еще сверху падает. То есть здесь вот именно коллекционирование поощряется. Так, а сколько самый минимальный мобекс, да, стоит? Комоновский, допустим. Давай, да, мы еще покажем. Вот, это вот рынок. Вот рынок. Здесь мы можем выбрать качество. Кстати, комонки стоят дороже, чем те же зеленые. Сейчас вы увидите. Вот я сейчас объясню, из-за чего 20 баксов стоит минимальная комонка, белый. А вот образно зеленый стоит 14 баксов, ну там с копейками. Вот из-за чего все это происходит. Здесь ты каждого мом видел. Смотри, у меня вот, допустим, 29 уровня. Есть 19 уровень и неважно. Каждого из них можно прокачивать. Ну, вот нужно 5 комонок, 3 зеленых, 3 синих и 2 фиолетовых. Представляешь? Комонок больше всего нужно, поэтому они Да, их постоянно... Все правильно, да. То есть комонок нужно очень много на прокачку. И то есть они поэтому даже в цене выше, чем те же зеленые. Хотя фармят они, априори в 2 раза меньше. Вот. Здесь еще понятие есть, как камешки, как инкрустировать. Чем выше уровень камня, тем больше уровень скилла. Вот в той игре, в которую я вам перед этим показывал, ты можешь вкачать. То есть вот у меня 2 уровня камни, я максимум могу скиллы вот эти вкачнуть до 5 уровня. То есть не выше, выше уже не могу. Вот. Соответственно, чем выше камень, тем выше. А камни вот эти всякую вот эту покупать, да, тоже? Камни, да, есть отдельный рынок камней, и их еще можно рандомно фармить. Их еще рандомно фармишь. Вот здесь идет каждые 2 дня лотерея. Но здесь зависит уже от твоего хэша. Чем больше у тебя хэш, тем больше ты претендуешь на лотерейных билетов. Вот у меня 10 лотерейных билетов, это максималка. И каждые 2 дня рандомно ты фармишь эти. То есть тебе просто падают на халяву вот эти камешки. Столько всего, можно вообще не выходить из этого вкладки, мне кажется. Да. Тут на самом деле и тут, и там очень много всего. Да, тут довольно много всего. Вот, потом, еще, да, чтобы участвовать, например, вот в этом как бы режиме, не обязательно иметь своих момо. Можно просто купить, взять в аренду на рынке. Они стоят относительно, вот, допустим, на 7 дней взять 19 уровня с 2 камнями за 44 мобокса. Вот, допустим, за 90 мобоксов. То есть аренда есть. То есть еще аренда, можешь арендовать тех или иных мобоксов и участвовать. На сезон, да? Да, ну вот здесь есть 5 дней, 7 дней, вот люди как бы вставляют. Ажиотаж есть. Я вот даже в своих 2 фиолетовых как бы выставил, да, вот по копейкам, их взяли и тупо, я не знаю, кому они были нужны, они там слабого довольно уровня, 9 и 14, их вот взяли, потому что я ими не играю, но я отдаю их в аренду, но они все равно продолжают мне фармить вот здесь. То есть они остаются моими, то есть люди могут их использовать только вот здесь, а фарм все равно идет мне. Это можно так и провести аналогию, как Scholarship с деньгами вперед, да, децентрализованный, без общения людей. И, да. А NFT-шки у тебя дальше на кошельке, плюс они дальше тебе фармят. Да, так получается. Так, а какой получается, смотри, ладно, понятно, что тут мощь заработка зависит от твоих вложений. Чем больше вложил, тем получается у тебя хэш-пауэр больше, заработок и так далее. А, допустим, вот минимальный вход сейчас в игру, то есть, если, допустим, есть смысл вообще брать 3 анкомоновских, да, потому что они дешевле, они там по 17 баксов, по 14. По-хорошему, сейчас, если ты хочешь участвовать как бы и здесь, вот, чтобы было более-менее, и вот в этой игре... твой вот совет, да, кого лучше брать, получается, да. Потому что мы как бы примерно понимаем уже, что как. Да, в аренду, если брать смысла нет, а ты хочешь, чтобы они были твои, то на самом деле все довольно печально.
Допустим, ну да, посмотри, вот сейчас эпики стоят, вот это минимальная цена. А нужно иметь минимум, ну как и в тех же акциях, нужно иметь 3 Троих. штуки. Да, троих хотя бы. Ну, в любом случае, никак, не хотя бы, по-любому должно быть 3. И вот смотрите, это цены. И здесь смотри, еще зависит от базового хэша. Вот здесь базовый хэш, у каждого эпика есть базовый хэш. Вот, допустим, у этого базовый 50 всего лишь. То есть это самый слабый базовый хэш. Вот у этого, допустим, базовый 85, 116. И уже видишь, цена первого уровня 5600. А у этого, даже 7-го уровня, он стоит 200. То есть базовый хэш еще тоже очень сильно решает. Допустим, топовые, конечно, стоят вот таких денег. Нормально. Так, а их покупают? Ну, вообще есть на Да, рынке спрос. Да, предложение? да, вообще я в шоке на самом деле, но реально их берут. Ну, это, походу, какие-то там китайцы или кто там, я не знаю, этим всем. Вот, допустим, если посмотреть на лидерборда, на первом месте человека, у него 855 тысяч хэш, и вот совсем недавно я как-то видел, он просто утром взял и купил около 7 этих эпических Он момов. Зачем? Походу, да. Короче. Вот, Так, ну, можно, да, конечно, без денег. Можно просто фармить, конечно, вот эти ключики, вот через, допустим, вот через пулы. что за ключики? Ну-ка, давай Да. Вот, поподробнее. да, соответственно, есть вот все эти момы, которых мы сейчас смотрели, они все попадают с сундуков, вот с этих как сундуков. Каждый сундук открывается ключом. Ключ можно купить прям через блокчейн, он стоит сейчас 46 баксов. Вот, оттуда можно Проще покупать ключи рандомно. взять. Да, Сколько да, там может что быть. Ну, падает с одного ключа? Сколько ты говоришь? один момент, то есть любого Ага. как бы апгрейда, белый, зеленый, синий, может упасть фиолетовый или золотой. То есть, А шансы есть то здесь есть, вообще в лутбоксе? да, шансы есть. Блин, я сейчас вкладочку не покажу, по памяти могу сказать. Белый 50%, зеленый где-то 30%, синий 10%, фиолетовый примерно 2-0%, где-то примерно так. Мгм. И золотой 0,1%, по-моему. Короче, как мечи в CryptoBlade, Типа того, да. лакирки, Да. идите открывайте Да, сундуки. лакирки. Я не пойду. Вот, соответственно, ты можешь его так купить, либо получить через пул. То есть стейкаешь свои там, вот образно у меня вот сейчас застейкано 10 тысяч буздов, и вот под Мгм. процент 28% API, да, вот я фармлю эти самые ключи. Как только А будет здесь будет... можешь, Да. это мы все понимаем, чуть-чуть краткое введение для геймеров, для кто блокчейн Мгм. только познакомился, что такое фарминг и вот что такое API вообще примерно, Да, то какие-то некоторые не аналогии понимают простые. вот эти темы, стейкинги, вот это. Блин, мне кажется, вас все, кто смотрит, наверное, об этом точно знают. Думаешь, нет? Ну, да, расскажи Ну так ладно, вот, окей. да. Окей, да. Ну, соответственно, стейкинг. Есть одиночные пулы, это когда вы просто владеете долларами, либо BNB на вашем кошельке, как MetaMask, они, допустим, там вот образом BNB или, ну, буздув тут сейчас вот 537 баксов, ну, как неважно. Вы можете просто добавить сюда эти бузды, сейчас я покажу, например, как, вот в депозит. Вот у меня сейчас 537 долларов, я могу сюда закинуть там вот какую-то определенную сумму, добавить ее в депозит, и все. Вот сейчас давайте добавим, допустим, 100 долларов. Да, можно сказать, такую привести аналогию, что это как депозит под Транзакция. проценты в банке, да, можно так сказать, но Да. децентрализованном банке. Ну, только чуть повыше. Но опять же, если вы давно в криптовалюте, то даже на те же бузды сейчас процент 28 крайне редко встречается. Но и только откровенные скамы какие-то могут быть там, да, прям можно. А в целом довольно неплохой процент. Вот сейчас транзакция подтвердится. Вот она подтвердилась и стала 10 100. Ну, Мгм. 2 доллара уже там как нафармилось. То есть еще фармятся доллары сверху и ключи. То есть здесь параллельный фарминг. Самый Это, можно большой... сказать, такой ключи, это, можно сказать, бонус к вашему вкладу, да, то есть если у вас Да, есть да. лишние доллары, вы можете сюда застейкать, будете там раз, два, 3 дня получать ключи, открывайте сундуки, Да, Да, вдруг там и вам сможете упадет войти в эпичный. игру, если, получается, допустим, Повезет, таких если, да? стартовых вложений, да, нет, сразу эпик вытаскиваете. Да, То есть, а пожалуйста, начинать, если допустим, можете. смотри, анкомонками, рарками, да, это все не имеет большого смысла, да, вот по твоим ощущениям сейчас. Вообще нет. Если ты... ну, вообще смысла в этом нет, да, на самом деле. есть, То есть как бы... сейчас довольно Мгм. большой сейчас порог входа. Не, ну можно, не, ну опять же, эпики стоит того брать, тем более вот они там как бы обновления, выйдет вроде уже со следующей недели, они повышают уровни эпиков, то есть фиолетовых, сейчас где-то здесь было. Они теперь за каждую семью будут давать не 100, а 300 хэша. Теперь вот, ну, я что говорил, помнишь, про семьи вот эти, которые Мгм. Коллекционки. 4, если да, ты их собираешь. Как сейчас семья додает 100. Через неделю каждая семья будет давать
300. То есть они повышают уровень эпика. Вот я тебе могу сказать, что вот из-за этого цены на эпиков тоже довольно сильно сейчас... Выросли. Ой, рарки, я, боже мой, эпики говорю, да. На рарке, то есть минималка сейчас вообще 560 баксов. Где-то 2 недели назад вот такая рарка стоила $180 образно. А сейчас вот видишь, какие цены. Мне То нравится, есть что тут- у них маркеты в долларах, а не в своей валюте, как некоторые игры любят делать. Да, это, кстати, нормальная тема. Да, то есть удобно в этом плане. То есть сейчас получается Ну, этот проект, да, так если образно, для китов больше, по сути, потому что вход большой, но и как бы и выхлопы здесь уже другого уровня. То есть там если по 250 в день можно, да, фармить, то ты условно там просто пассивный доход, еще тут всякие у тебя манипуляции другие. То есть, да, конечно, плюс ты фармишь здесь, плюс ты фармишь еще вот здесь участвуешь, да. Примерно здесь тоже у тебя выходит где-то в неделю. Ну да, там в день ты примерно, вот мы еще посчитали, $300 образно. А здесь в неделю где-то падает тоже $400-500. Ну, здесь меньше. Ну, опять же, да. Здесь как бы чуть-чуть Ну и больше времени все. посложнее. Да. Это Ну, опять так, же, мне кажется, развеяться, да, от своих криптовалютных дел, пойти опять же, покликать. здесь мы можно вот чисто в пландер, вот если участвовать, то можно в ту же аренду взять. То есть взять топовых можно за 250 300, может быть, этих мобоксов. Но опять же, через неделю они тебя угорят, они уже у тебя их не будет. То есть, а купишь ли ты, тоже довольно спорно. Поэтому аренда такое тоже сомнительное, может быть, вполне себе мероприятие. Хорошо, Так твой что- совет. Сколько надо взять денег, чтобы вот что-то можно было почувствовать и поиграть? То есть взять Блин, да. $1000, застейкать и фармить ключи? Или купить 10 ключей на $460, открыть 10 сундуков и от этого отыгрывать? Ну, попробовать можно, да, тут открыть. Я не советую точно брать с рынка, потому что довольно дорого стоит. Ну реально, не каждому-то такие сейчас деньги просто под силу. Тем более, непонятно, что завтра, может быть, будет с проектом, может быть, там будет токен. Да, они вроде бы развиваются, потому что прям развитие чувствуется. И вот там новую игру они уже анонсировали, которая выйдет уже через вот месяц, вроде как, в котором тоже будут участвовать ваши эти все МОМА. Вот, но, не знаю, довольно большой вход, особенно для русскоязычного, как бы, комьюнити в целом. Поэтому я, как бы, если есть свободные деньги, там, БНБ или Булбузды, проще взять и пофармить эти ключики, может что-то отдельное выпустить, тогда уже, да, можно залететь где-то. Вот, или попробуй, как ты сказал, да, 10 ну а ключиков что, взять, некоторым попробовать. везет, получается. Кто Некоторым там, везет, да, да. писали, в CryptoBlade залетел, открыл 2 сундука с оружием, 5-звездочная выпала, продал ее там за по такому Да, все, курсу. пожалуйста. Как бы и уже в проекте, может быть, и в этом, и в следующем, и где угодно. Да. Вполне, Ну, вполне. рандом вполне. штука такая, не знаю, друзья, кому нравятся лутбоксы, конечно, это уже вам решать. Но видите сами, минимальный порог входа довольно-таки высокий, то есть не так просто уже влететь, когда проект уже 3-4 месяца, да, как, ну, Ну да. здесь, конечно, уже вход, я думаю, в любую игру, даже вот в CryptoBlades, хороший пример, кто влетел 7 дней назад там по $10, сейчас уже по 120 вылетать надо. То есть, кто Да, сейчас успевает уже, быстро залететь, да. тот... Мгм. А утром было 150, уже стоил скилл, по-моему, сегодня. Я утром смотрел. Или 140. 185. Да? Охренеть просто. Ну, то есть, действительно, ну, вот уже как бы даже и стоит и заходить сейчас в скилл, да, вот так вот, если ты... А по $5 совсем вот он стоил неделю назад. Ну, я там посмотрел на supply, там у них всего 1 миллион, оказывается, supply монет, и сейчас 600 тысяч в обороте. То есть, по сравнению с всеми остальными проектами, где некоторые по миллиарду себе минтят монет. То Ну есть, да, тут да. такая надо смотреть. То есть, market cap, на самом деле, у них еще недостаточно высокий. То есть еще, думаешь, есть куда расти скиллу, да? Да, есть Ну, такая судя чуйка. по этому токену, по ограничению, то да. То есть люди сейчас все пытаются вылететь, потому что бешеные иксы. Как бы любой проект, который набирает такие иксы, как бы всем интересен. То, что Там посчитали, что сейчас один бой $10 стоит. Один победный бой $10. Ты в день с 4 персов, получается, делаешь 7 Ю4, там 28 боев, 280 баксов. Ну да, круто, на самом деле. Да, еще пару таких нюансов. Здесь, смотри, еще понятие есть такое, как сжигание токена, причем автоматизированное. То есть, и оно происходит, когда цена, как бы рыночная, средняя за 72 последних часа падает, вот, как сейчас просто мобок стал расти, и цена вот такая, поэтому сжигания нет. А если сейчас она будет каждый день расти, и как только она дает определенный уровень, и цена вдруг будет падать, то будет происходить сжигание. И вот сжигание там, вот видишь, образно. Угу. То есть токен еще сжигает, да. А вот здесь есть buyback pool, который определенно, ну, от разработчиков. И они его накапливают, и с помощью этого пула, вот этот пул как раз для пула сжигания, через него они делают выкупы.
сжигают токен. Ну да, видно тут, что больше у них уклон именно идет вот этот DeFi, да, децентрализованные финансы, свапалки, пулы, стейкинги, Ну да, да, да. автопокупка, автовыкупка, сжигание, то есть это все такое, как мы знаем, ближе к нашему блокчейну, а игра сверху, NFT-шки сверху, это уже, так можно сказать, такой-то бонус, развлекуха для Для Да. китов. да, Поэтому Да. так. Ну да, еще одна игра, которая будет тоже вот вроде она в третьем квартале заявлена, это Momo Block Brawler. Вот он тоже должен выйти вот-вот скоро. Здесь уже будет тактическое вроде РПГ. Пока еще подробностей довольно мало, но вот какие-то там будут 6 классов героев. Боссы Они тоже там. будут что-то как боссы, да, драгоценные камни как-то что-то там будут. Боевые атрибуты тоже добавили, как и выше было. А на оборудование можно будет, точнее, ну, на экипировку, видимо, какая-то тоже еще появится. Короче, будем смотреть, ну, наблюдать Супер. пока. Да, даже дерево талантов. То есть что-то Оу. прям. Для блокчейн-игр это что-то новенькое. Да. Вот единственная, да, сложность с порогом входа. То есть, хоть они и заявляют, и, мол, играйте бесплатно, но что-то совсем бесплатно Ну, не бесплатно, выходит. как в любом проекте, там ты будешь получать 2 копейки условно. То есть, ну, ты можешь как Ну бы да, играть, да. но как бы реальный заработок, реальные доходы идут от вложений. То есть, если в проект не успел залететь, то дальше либо ты уже входишь на большом пороге, либо пропускаешь, ждешь новый проект. Ну да, все супер. Спасибо большое тебе за такой Да обзор. не за что, Со всех не за что. сторон так все показал, красиво рассказал. Сами бы разбирались, наверное, месяц в этом во всем. Да, так что, люди, пишите в комментариях, как вам такой проект, интересен ли вам такой формат, это, наверное, новый формат. Ставим лайки, подписываемся и до новых встреч.